Привет, у нас в работе Audi A6. В общем, красивая очень машина, но есть одна проблема. Вот это вот. Машина очень комфортна, но когда едешь, вот эта панель, она просто вот скрипит на все. Слышите, да? Она просто вся скрипит. Владельца это бесит. Ну, все тихо, тихо. Ты едешь, вот все тихо, и она прям начинает так скрипеть, смачно. Так что будем это убирать. Самое сложное в шумке, в общем. Будем это убирать. Постараюсь сделать максимально все. Потому что здесь стеклянная штучка, вот эта она приклеена. Если ее разбираешь, то она потом лопается. Поэтому постараюсь как-то вот обойти этот момент, как обычно. Тут тоже проклеивали. Пытались убрать все это. На самом деле основная проблема, она вот здесь. Очень много штучек вот таких клепок заклепано. Видите, она... Вот она скрипит вся. На самом деле тоже пытались проклеить. Вот. Основная проблема в этом декоре именно вот, да, вот именно вот здесь вот. Вот. Когда ходит, он начинает скрипеть. Забрала ее полностью. И если посмотрите, даже здесь вот подсветка, да? Слышно, да? Вот. Тоже надо полностью разбирать и тоже так же проклеивать. Вот, слышите? Вот на каждый бортик проклеивать. Их здесь более 40 штук, наверное. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15 штук в одном ряду. Тут у нас получается 1, 2, 3, 4. И там еще здесь ряд. Получается 15 на 5, где-то 75 штук нужно проклеить. И примерно вот так вот выглядит проклейка самой тонкой антискрипином. Тут уже запропадали 3 пластика, 2 вместе и 3 сюда. Сейчас припаяем его сюда, вот, и каждый вот направляющий, видите, куда стыкуется. Каждый направляющий нужно проклеить, чтобы вот не было скрипов пластик между пластиком. Вот, и еще какие-то места больные тоже уберу, чтобы это все ушло. Потом будем соединять еще один пластик, потом еще хром будем соединять. В общем, заморочек много. В общем, все проклеено. Можете вот смотреть это. Разгибаю. Вообще ничего не происходит, да, вот. Видите, все тихо стало. Диагноз был поставлен правильно. Собираем автомобиль и отдаем. Здесь все убрал, осталось верхняя часть. Все, автомобиль готов. Все убрано. Осталось, конечно, вот здесь вот. Что касается вот здесь, по сути, все убрано.